Доброго времени суток, зрители канала. В данном видео пойдет речь о том, что вот использую практически 2 месяца эту пилу от Днепра М. И сталкиваюсь с таким, что у меня 2 раза уже, вот второй раз начала она звенеть, и я решил прекратить, получается, пилку этих всех, распиливания точнее, бревен и все остальное. Ну, то есть, чтобы вам показать, вот, в среднем вот кулак, не более вот такой вот, плюс-минус пиляется. Ну вот изредка трошки больше. Вот эти пеньки мы бензопилой пиляли. То есть в чем фишка? Сейчас вот заведу, покажу. Получается, работает все нормально, но при выключении идет какой-то хруст. И за счет этого я уже один раз возил ремонтировать. Ребята, все не вопрос, делают все. Но сам вот этот факт того, что она ломается, уже как бы, негативно. То есть вот смотришь на это и уже как-то, не так особо, как вот загорелся, сразу купил, а потом смотришь, вроде бы супер. Первое время в ней вообще я в души в ней не чаял, потому что, завел. И вот, как вы слышали, то есть раньше этого не было. Я прям души не чаял в ней, потому что, помощница очень сильная. Потому что тут, грубо говоря, дров я перепилял, достаточно. Но вот у знакомых спрашиваю, наверное, мне так попала пила такая, наверное. Потому что я вот знакомых спрашиваю, у него, одна и та же марка, то есть один в один, такая же самая, у него ни разу она не ломалась. Чтобы сказать, что я через каждые 2 секунды выключаю, то есть эту кнопку без конца нажимаю, нет. Ну, как обычно, распилил бревно там, к примеру, на 6 чурок, выключил, поставил. Опять же взял следующее бревно, там 4 чурки, распилял, бросил. Там ветки вот такие вот в основном стараюсь вот рубать. То есть, чтобы лишний раз ее не запускать, потому что уже боишься вот этой ерунды, что она начнет опять хрипеть, репеть. Тут не вопрос даже в самом аппарате. Меня полностью мощность все устраивает. Если наточенное звенья, все супер. Но вот именно вот эта поломка кнопки, это без конца напрягает. Хотя мне предыдущий раз ее ремонтировали, сказали, от 1 до 3 дней, буквально по рынку прошелся в Мелитополе и походил там по своим делам. И уже приходит смс, ваш товар отремонтирован. Пришел, ребята, все не вопрос, отдали, все четко, подточили цепь, все классно. Этот момент вот меня полностью устраивает, такой сервис супер. То есть ты приходишь, не оправдываешься, не ищешь там и не ждешь, что тебя начнут там накрывать. То есть вопросами говорят, не, это вы, это вы. То есть они без вопросов ремонтируют все четко. Но вот эта вот поломка, она как-то вот такое, чувство, не знаю, как это передать. Неприятно, так скажем. Ну и вот, я, то есть, в одном могу похвалить ее, пилит четко, то есть со своей задачей справляется. Бревна в обхват метр, понятно, ей никто пилить не будет, но вот трошки крупнее, чем там, допустим, 10 сантиметров, там до 15 в легкую можно пилять. И главное не забывать масло и цепь, что была наточена, потому что износ, наверное, двигателя будет сильный получается. Да и плюс вы не сможете нормально пилять. Я, допустим, повез к ним в сервис, они мне все заточили сами, то есть они сделали мне все четенько. Получается, принес я на одно, они мне должны были, получается, вот это вот скрипы убрать в оконцовке, мне плюс заточили цепь, ребята, то есть все это, даже я и думать не думал, то есть не знал об этом, что вот так вот заправляется этот провод. То есть они даже мне это сделали, потому что, я, допустим, на вытянутом крутил и как бы и даже и не представлял, что это именно так делается. Но мне вот все заправили, все сделали, все как полагается. Ну а вот сейчас вот пилял, опять началась эта тема. Сейчас еще раз запущу вам для наглядности. Может быть, первый раз плохо было слышно. Сейчас я еще раз запущу. То есть работает она нормально. Это именно при стопе. Видать, какая-то там механизм. В прошлый раз я в это сильно не вдавался в подробности, но сказали, что какая-то пружинка. Я в этом не силен. Мне главное, чтобы она пиляла. И все. Мне больше сильно заглубляться не стоит. Я так вот об этом думаю. То есть сейчас вот смотрите.
Ну, то есть сейчас вот меньше, предыдущий раз вроде бы больше она скрипела. Ну, а сам скрип остается. Так что как-то так. Не знаю, как она дальше. То есть, когда 3 года отходит, я думаю, эта поломка будет бесконечная. Ну, а может быть, сами детали какие-то, износ идет, не знаю. Ну, то есть, я думаю, после 3 лет, когда гарантия закончится, это будет чуть-чуть дорого делать. Либо это придется делать самому, но сам это не вариант, как по мне, потому что, ну, я больше наделаю проблем себе, чем будет пользы. Потому что разбери ее, вдруг где-то что-то не так. Ну, это крайняя необходимость, может быть, и буду делать. Ну, а на этом все. Как бы такой промежуточный итог пользования 2 месяца. То есть я ей полностью доволен до момента, пока вот эта кнопка не начинает репеть. Потому что вот на этой неделе повезу ее снова в ремонт, чтобы ребята это все сделали. Потому что сегодня воскресенье, и как бы, ну, уже вечер, никто это не будет делать. Ну, а на этом все. В принципе, добавить здесь нечего. Спасибо за просмотр. Комментируйте, может быть, есть что-либо подсказать. Может, я какой-то такой глупый или не понимаю чего-то. Ну, то есть, вот распил делаешь, а работает. Выключаешь, она начинает репеть. Может быть, я как-то неправильно использую ее, но здесь великой математики-то нету. Запустил, пилишь, выключил, репит. И она буквально, ну, вот первый раз у меня она через месяц, даже меньше, начала репеть. В этот раз она дольше отработала, и опять вот этот звук начался. Ну, а я, чтобы не убивать ее до края, можно было бы, наверное, пилить и на вот этой скрипах. Но вдруг что-то за скрипами еще вслед полетит. Так что как-то так. Спасибо еще раз за просмотр. До скорых встреч.